В Ленинградском, Мариинском, Петербургском театре танцуют классику. Я думаю, так во всем мире не танцуют. Я же, Ольга Николаевна, еще видела балериной на сцене этого театра. Представляете, какая я ветхая и древняя. Последняя ее блестящая работа — Гертруда. Это была замечательная балерина Кировского театра. Таких уже, к сожалению, нету. Ну вот она старается, старается, растит. И, может быть, что-нибудь получится из молодого поколения. Я считаю, что это выдающийся репетитор Кировского театра. Это человек, который несет такие глубочайшие традиции. Если когда мы прекратим это соблюдать в Кировском театре, то театр рухнет. Вот таких людей нужно ценить. Это личности, на которых держится, в общем, Кировский театр еще пока. Дай бог, чтобы это продолжалось. Могли бы состояться такая гран-балерина, если бы не Ольга Николаевна? Ой, никогда, никогда, никогда. Калина Мезенцева. Воплощение трагической красоты Петербурга. Его пульсирующей утонченности. Его захватывающий дух зыбкости. Его совершенной самодостаточности. Алтынай Асылмуратова. Воплощение изысканнейшей страстности Петербурга. Его порывы к вселенской нежности, его ошеломляющей гармонии, его безукоризненной рафинированности. Юлия Махалина. Воплощение торжествующей царственности Петербурга, его природного аристократизма, его блеска и успеха. Воплощение
божественной грациозности Петербурга, его легкости, преодолевающей, кажется, все земные тяготения, его сияющей открытости. Татьяна Амосова. В ней уже ощущается безудержная сила Петербурга, его неиссякаемая жажда нового дня, его умение тончайше наслаждаться каждым мгновением бытия. Светлана Захарова. В ней уже чувствуется просветленная душа Петербурга, ее кристальная чистота, ее стремительная вездесущность, ее отзывчивость. А за всем этим не только природный данный балерин, не только их каждодневный терпеливый труд над собой, за всем этим еще и труд, и опыт, и любовь человека, однажды уже воплотившего душу Петербурга. За всем этим народная артистка СССР Ольга Николаевна Моисеева. Этот труд и эта любовь ее по славу русского балета, по славу красоты.